Бытует мнение, что счастье – это дар, а мудрость – боль ошибок, гонорар. Когда мы точно знали, где найдем, и точно знали бы, где это потеряем, не стали бы из искры мы раздувать пожар. Когда мы видим горизонт, мы видим грань земли и неба. Как нам понять и где найти ответ? Где миг души покоя? И где найти тот край насущный хлеба? Нас учит жизнь пройти дорогу чести, не искушаясь на момент лжи, чтоб различить смогли б мы дифирамбы лести, чтоб не налили сами яд в сосуд души. Все покупается и продается, и жизнь откровенно над нами смеется. Мы негодуем, мы возмущаемся, но продаемся и покупаемся. История любви у всех бывает разной. Бывает пылкая, бывает грустной, бывает и несчастной. Бывает так, что чувства через мозг пролезть не могут от сомнений. Что уберег все, что нажил, то и получишь без сомнений. Нам жизнь подарит много испытаний, подарит море счастья и непростых скитаний. Так помните, храните ваши чувства, чтоб не остаться одиноким в час безумства, безрассудства. Желаю счастья всем, кто любит и любим. Ведь жизнь без красок делает безликим и мир, и жизнь, и радость, и любовь. Любите, чтобы вас любили вновь.